В Єгипті розпочалися потенційно фінальні перемовини між Ізраїлем та Хамас щодо мирної угоди в Газі. Про це сьогодні будемо говорити із Давидом Шарпом, ізраїльським військовим експертом. Ми вітання, дякую, що доєдналися до нашої спільноти. Я навітаю добрий вечір. Перш ніж ми розпочнемо розбирати ситуацію, хочу нагадати нашим глядачам, що нині ви знаходитеся на Ютуб каналі Перший цифровий. Тож обов'язково підписуйтесь. Ну і звісно, пишіть свої коментарі і ставте вподобайки. Нам важлива ваша підтримка. Отже, як повідомляється, це переговори щодо плану президента Сполучених Штатів Дональда Трампа стосовно завершення війни в секторі Гази. А про це повідомляє видання Bloomberg. І за даними видання, в перемовинах візьме. Участь спецпредставник Сполучених Штатів Стів Вітков під час переговорів сторони домовлятимуться про терміни звільнення заручників, а також обговорюватимуть списки палестинських в'язнів, які мають бути звільнені. Яка нині ситуація, що вам загалом відомо стосовно цих перемовин, та які шанси, що вдасться все ж таки досягти консолідованого рішення? Для начала важно отметить, что план и тут терминология, на мой взгляд, имеет большое значение. План Трампа, если он и будет реализован в заметной степени, но ну, полная реализация там очень много разного рода туманных и далеко идущих аспектов, это все-таки не мирный договор между Израилем и Хамасом. Мирный договор тут невозможен в принципе. Возможно прекращение войны в Газе. И собственно над этим работает президент Трамп и остальные. Что же касается э, самого его плана и многочисленных пунктов, то многие из них, э, несмотря на то, что носят некий конкретный характер, требуют э, серьезных уточнений и э, конкретизации. Ну, но есть, например, план даже самый, что ни на есть конкретный пункт, освобождение заложников в обмен и на террористов из израильских тюрем. Естественно, это и сроки, это и фамилии, это причем по поводу фамилии террористов и личности и тех или иных отдельных террористов могут быть кардинальные разногласия. Для Израиля, например, X, Y и Z недопустимо, чтобы они вышли на свободу. Хамас будет требовать их освобождения. То есть есть о чем говорить, есть много технических параметров. Конечно, есть более важные, на мой взгляд, еще более важные, хотя на этот счет есть разные мнения, стратегические аспекты. Например, пункт по разоружению Хамаса. То есть для Израиля цель войны – это был разгром Хамаса, либо его разоружение – в рамках некой почетной капитуляции. Значит, если это разоружение не состоится, значит, Израиль не добился своей цели и по большому счету провалил ее выполнение. И наоборот. Поэтому здесь очень важно, что оговорят, какой будет создан механизм контроля и будет ли все создано. Но все начинается с освобождения заложников. Так по плану Трампа должно произойти. И это должно, если в итоге соглашение заключается на первом этапе, хотя бы, то освобождение заложников должно произойти в ближайшие дни, относительно после технических ээ, вот этих вот технических переговоров. Если это произойдет, я оцениваю эти шансы. есть, безусловно. Но, честно говоря, после двух лет, а сейчас в буквальном смысле 7 октября, это два года с момента захвата заложников, в такое уже поверить непросто. И не просто также поверить в то, что Хамас, с одной стороны, будет готов пойти дальше в рамках плана Трампа, то есть разоружиться, а с другой стороны, сразу же освободить заложников. Если Хамас освободит заложников, он лишится своего главного, единственного козыря, и далее он может будет полагаться только на международное давление на Израиль, потому что ограничений с точки зрения тех или иных действий, кроме международного давления, больше не будет. И в ближайшие дни покажут, что к чему и покажет настроен ли Хамас серьезно. Если с освобождением заложников вот этим самым первым и одним из ключевых пунктов плана Трампа дело не пойдет, будет понятно, что весь план э, Хамасом де факто не принят вообще. Про какую культуру людей йдеться, насамперед, идет? На сам деле хочется понять. Идет, судя по всему, это очень относительное определение, 20 живых заложников в руках террористов и 28 тел убитых. Причем один из убитых – это офицер, который, труп которого Хамас захватил еще в 2014 году. С другой стороны, согласно плану Трампа, Израиль должен освободить в обмен на живых заложников, 250 террористов, отсиживающих пожизненные сроки, в том числе множество пожизненных сроков. То есть, а пожизненный срок дается тому, кто признан виновным в убийстве, как минимум одного человека. Среди тех, кто сидит, есть и такой, например, у кого 60 с чем-то пожизненных сроков, для примера, и есть лидеры террористической организации. Всего в Израиле 280 таких людей, Соответственно, у Израиля будет почти не остается выбора, кого освободить, а кого нет. И это очень тяжелая и проблематичная ситуация, причем со всех точек зрения. С точки зрения того, что это пример, например, для террористов и врагов Израиля, что захват заложников может привести к результату к существенному. Это первое. Во-вторых, люди рисковали жизнью, задерживали, кто-то и погиб при их задержании. Судебная система приговорила их к существенным срокам, и вот, пожалуйста, их выпускают на свободу. Есть много других причин, почему это делать нельзя, но хотят выручить своих, и вот такой шаг. Еще один момент очень и очень неприятный, это 1700 человек, которых Израиль зал, зал в плен и арестовал во время операции в Газе. И есть подозрения, тут Израиль не озвучивает цифры, сколько всего задержано в Газе, но есть подозрение, что среди тех, кого в этих рамках придется освободить, есть и участники бойни 7 октября, то есть которые еще не успели оказаться под судом, но они непосредственно участники, и это будет для израильского общества очень болезненный удар. И в целом, если так чисто хладнокровно подходить, абсолютно недопустимая вещь, это количественные параметры. И по поводу вот этих вот 30, которых у Израиля остается фора, что называется, в 30 пожизненных, которых можно не допустить, ключи не освободить. Ключевой момент для нас – это будет ли у Израиля в рамках этого договора право вето. Вот из 280 мы решаем хотя бы на счет 30, кого не освободить, потому что если право вето не будет, это будет очень и очень плохо, а для Хамаса это будет повод затянуть переговоры, например, настаивая на освобождение одного или двух конкретных лиц, и говоря, что если нет, то мы весь договор летит в пропасть. Для Израиля это будет очень непростой выбор. Чи відомо будут какие-то требования, которые потенциально может Хамас? Все что угодно может быть. Трамп, план Трампа, он ведь носит некий, некий общий характер. И во многих случаях, кроме вот этих вот 72 часа с момента вступления договора в силу освобождения заложников и отступления Израиля на некие линии внутри сектора газа. Очень многое не конкретизировано. Я почти не сомневаюсь, что в дальнейшем по разным пунктам, например, важнейший пункт – это разоружение боевого крыла Хамаса, будут выдвигаться разные требования, будут, будут предприниматься шаги, которые направлены на то, чтобы вообще это разоружение не состоялось или было фиктивным. И здесь все упирается в израильскую позицию. Не все, а очень многое настаивать на создании механизма реализации договора. Очень многие договоры в истории международной политики, в них были прописаны хорошие вещи. И украинцы хорошо знают о Будапештском меморандуме, например. Но если что-то не гарантировано, в буквальном смысле физически на 100%, этот договор, особенно в наших ближневосточных реалиях, превращается часто в пустую бумажку. И вот этого важно не допустить. И очень важно, чтобы здесь с пониманием к делу отнесся и президент Трамп, и его окружение. До сих пор в большинстве аспектов, касающихся американо-израильских отношений и войн, которые ведет Израиль, в большинстве, но не во всех, это понимание было. Иногда оно, скажем так, несколько исчезает и уходит. Что делать? У американцев есть свои интересы, они их трактуют по-своему. Есть, что уж сказать, не самое лучшее влияние со стороны противников Израиля, в частности Катара и Турции, которые, естественно, гнут совершенно иную сторону. В общем и целом, все непросто. Ожидать можно чего угодно. Какие целом, настроения в израильском обществе и, в частности, у влады? Ну, тут, тут израильское общество, оно всегда очень плюралистично. В израильском обществе очень острые разногласия. В принципе, политические, естественно, на фоне нынешней войны, тем более после двух лет, эти разногласия очень острые. Для кого-то, например, освобождение заложников, это абсолютно приоритетная цель на уровне хоть трава не гори. Вот 20, пусть будут освобождены 20 заложников, но пусть сохранится боевое крыло Хамаса и пусть мы откажемся от цели его разгрома. Для кого-то приоритетно, запредельно приоритетно то, чтобы Бениамин Нетаньягу не был у власти. И это затмевает другие аспекты. Для кого-то наоборот. В общем, разногласия самые разные, поэтому у людей разные отношения, но практически всех объединяет желание, чтобы 20 заложников наконец оказались на свободе. И я от себя добавлю, и не только от себя, что очень важно в итоге, чтобы главная цель войны оказалась реализована. Это разгром Хамаса либо военным путем, либо его разоружение в переговорном режиме с тем, чтобы он не представлял из себя существенной опасности и квази-армии. Главное, механизм контроля над тем, чтобы он не возродился из пепла. Чи можна ці перемовини назвати початком достижения остаточного мира, или все ж таки про це говорити надто рано? окончательный мир на влияние из тех, кто верит в окончательный мир на Ближнем Востоке. Вообще на Ближнем Востоке множество проблем, это целый клубок. И, кстати, не только арабо-израильские проблемы, и не только ирано-израильские. В общем и целом между Хамасом и Израилем мира по определению быть не может. Хамас, суть существования Хамаса, я сейчас говорю только о Хамасе, даже не о других игроках, Суть существования Хамаса – это борьба за уничтожение Израиля и создание арабского исламистского государства на всей территории, где находится Израиль. Это идеология и это действие. Действие ведь 7 октября 23 года нападение на Израиль, если рассуждать с точки зрения рациональной, вот с западной точки зрения, это же ведь было абсолютно нерациональная вещь, то есть шаг. На с их точки зрения, в рамках которой, например, смерть на пути джихада, а путь джихада, в их понимании, это борьба за уничтожение Израиля, является почетным и благостным делом, это был абсолютно логичный шаг. То есть да, они, они ведь нанесли Израилю локальное однодневное поражение, отдали в дальнейшем. Что бы там ни было в итоге, какой ни был бы договор, они заплатили страшную цену, продолжают ее платить и, надеюсь, продолжат и дальше. Но с их точки зрения подход совершенно иной, и это один из примеров, почему невозможно то, о чем мы говорим, на мой взгляд. Некоторые люди более оптимистично настроены, как говорила старой шутки, у, них, у нас с ними разногласия по аграрному вопросу. Они хотят нас видеть в земле, а мы их. Но, кстати говоря, по поводу мы их, не все так плохо или не все так хорошо израильтяне как раз очень и очень многие были бы рады, чтобы их оставили в покое, и вот этого принципиального, чтобы они все были в земле, у большинства израильтян нет. Однако, когда приходится защищаться, это уже другой вопрос. Що ж слідкуємо за перемовинами у Єгипті? Тим часом аеропорти в Європі продовжують закриватися через так звані невідомі дрони. Після того, коли навіть Путін на Валдаї сказав, що він більше не буде. Європа може спати спокійно. Дуже такі зухвалі заяви були в цілому нічого іншого очікувати від терориста. І не варто було за чотири дні після того, як у четвер Владимір Путін у жартівливій формі прокоментував заяви про можливу приче. Етність Росії до появи безпілотників над країнами Євросоюзу стало відомо, що найменше про ще чотири інциденти з неопізнаними дронами, зокрема в Німеччині та Норвегії. Загалом хочеться почути, як ви оцінюєте ось таку поки що стриману політику країн Євросоюзу та НАТО стосовно ось таких інцидентів та провокацій з у із застосуванням безпілотників. Для начала важно отметить, что страны НАТО, либо назовем это пострадавшие, но ну, за исключением случая с Польшей и Румынией, когда дроны прямо в рамках боевых действий против Украины нарушали границу, польскую особенно массово, всем было все очевидно, и тут все все признали. Значит, все эти инциденты с непонятно откуда взявшимися дронами, по большому счету, на данный момент нет даже прямого и четкого обвинения России со стороны этих стран. То есть сами пострадавшие даже этого не делают. То ли они не хотят эскалировать, то ли они считают, что если они это сделают, это их обяжет к чему-то. Это один вариант. Второй вариант, они сами не совсем уверены до конца. То есть они склонны считать, но не уверены до конца. Канцлер Мерц, если я не ошибаюсь, прямо сегодня высказался в таком духе, то есть мы, но он не обвинил Россию напрямик, он не сказал, что это российские дроны или дроны запущены российской агентурой. Он высказался в том, что мы склонны считать. Значит, если сами страны знают, но боятся обвинить во избежание эскалации, но ну, у меня нет слов, то есть, то есть что это их что-то обязывает. Это, это, конечно, абсурдно, это слишком опасливая политика. Твое воздушное пространство нарушили, во-первых, уничтожить эти дроны, естественно, ты имеешь полное моральное и физическое право. Естественно, ты имеешь право, если у тебя есть базисные доказательства, обвинить Россию, а если не обвинить, то на кулуарном уровне донести до России недопустимость о недопустимости таких действий пригрозить ответными мерами ответными мерами однако демократическим странам иногда сложнее решаться на ответные меры например ответные меры они а запустить ли в Россию нам свои дроны чтобы они таким же образом полетали и пораздражали российское российское гражданское общество и российских военных Будь это страны, где решения принимаются на авторитарном уровне, и все там просто, могли бы сделать и так. Для, для стран Запада это и риски, это отказ от стратегии эскалации с Россией, это, наконец, желание действовать только консенсусно, не так, чтобы, например, поляки заслали в Россию дроны, а потом это вызовет неудовольствие у остальных. То есть тут у них сложности с принятием решений. В принципе же, мне кажется, что выявить, кто это запускает с территории, с территории этих стран, либо с моря, технически не должно быть проблем. То есть вот откуда прилетел дрон, это должно выясняться. Дальше несложно сделать выводы. Ну а вот как им действовать, что я вам скажу. В тот момент, когда стратегия деэскалации с Россией, стратегия, я ее называю, как бы чего не вышло, действует с самого начала большой войны в Украине, Россия может себе позволять немало и она себе это позволяет. Мы пример этой политики, пример этой стратегии того, что происходит, если это в самом деле Россия. Да, кто я такой, чтобы обвинять Россию напрямик, если этого не делают сами датчане. Значит, если это Россия, то мы видим, что они действуют в подпороговом уровне, то есть предпринимают шаги, которые не являются актом военной агрессии однако приводят к серьезным, достаточно серьезным последствиям. То есть последствиям в плане отвлечения ресурсов, в плане закрытия аэропортов. Ресурсов, если ты должен усиливать систему ПВО, например, на своей границе, чего не планировал. Вот вам отвлечение ресурсов. Возможно, россияне думают, что эти ресурсы будут отвлечены так, что помощь Украине будет меньше идти. Это теоретически не исключено. Теоретически не исключено обратное, что вот такие действия, раздражающие и несущие угрозу, приведут к желанию помочь Украине больше. Как именно произойдет, я не могу знать. Но вот вам просто пример такой. И они, естественно, проверяют реакцию, технические возможности потенциальных противников. Наконец просто... Ну, веселятся и развлекаются, я могу так предположить. Это не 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 раз и не два можно было заметить по тем или иным публикациям. Причем в духе того, что это не мы, неизвестно кто, но вот вот они импотенты и как они нервничают и почему бы почему бы не продолжить? Даже один из Z-блогеров. <связывая> даже буквально это даже меня удивило на, на нынешней неделе, а что делать, приходится их читать, по, что называется, по работе. Он высказался в том духе, и, причем из таких заметных, что, мол, они такие слабаки, не способны принять решение, может отмобилизоваться и вообще на них напасть. То есть вот, вот, такое вот, вот такие вот настроения, в скобках отмечу, если кто-то всерьез думает, что именно так можно и нужно поступить, то это за гранью безумия. Впрочем, российская власть на такой шаг не идет, однако общий принцип понятен. Посмотрим, насколько дальше эти развлечения зайдут и продолжится ли подобная стратегия. Европейцев они заставили несколько оживиться. К чему это приведет на практике, остается дождаться этого. Чи можна вважати ці провокації частиною початку гібридної війни Росії проти країн ЄС та НАТО, тому що дуже багато видань Західних пишуть про те, що до 2030 року все ж таки Росія планує розпочати війну проти НАТО? Я не думаю, що Росія планує почати війну проти НАТО, Це не вписувалося би ні в яку логіку по різним причинам просто трохи стоїть розширення сказати. Но для начала, когда ты начинаешь против кого-то войну, желательно иметь большую цель, ради которой это делается, и быть уверенным, что она выполнима. Например, большая цель – это захват Украины или Беларуси. Это то, что является основой основ российской стратегии. Захватить кусочек стран Балтии, небольшой кусок в странах Балтии, и навлечь на себя войну с более сильным противником ну что сказать? Если бы они были уверены, что за Эстонию, Латвию и Литву никто не вступится, возможно, это был бы реалистичный подход. Если предполагать даже с большой вероятностью, что Соединенные Штаты вступятся за тех, на кого нападут, для России это кончится катастрофой. Я уже не говорю о том, что катастрофа может дойти до ядерной войны. Ради такого рода призов сомнительных ядерную войну не начинают и не нападают на сильного соперника, противника. Впрочем, все сказанное не значит, что нет рисков столкновения, нет риска возникновения боевых действий. Вот в этой атмосфере, которая сейчас, гибридной войны, диверсии, каких-то демонстративных действий вдоль границ, все это может теоретически привести к столкновению. Более того, если бы страны Запада придерживались более жесткой стратегии, то есть в меньшей степени опасались эскалации, риски бы были выше. Тут надо смотреть правде в глаза. Значит, поэтому готовиться к, готовиться к войне им очень желательно, тем более, что Россия привыкла воевать, потери для России менее важны сегодня, то есть к ним относятся с легкостью, риски имеются. Другое дело, другое дело, что реалистичность такого подхода я не особенно верю. По, по, ходу нынешних беспилотных проникновений, значит, гибридная война уже идет. Только, естественно, она может набирать обороты, может сбавлять обороты. Холодная гибридная война на пороге. И вот эти массовые нарушения воздушного пространства стран Европы, которые приобрели системный характер, потому что еще X месяцев назад это были своего рода единичные случаи, возможно, неумышленные. Естественно, это новый шаг в этой гибридной войне, которая уже идет. Вероятно, гибридная война продолжит прогрессировать. У стран Запада есть масса инструментов дать России понять, что это неприемлемо, и военных, и экономических, и иных. И еще раз скажу, блок НАТО сильнее России. С Соединенными Штатами вместе он сильнее России, я даже не скажу, насколько. Это просто разные вселенные, и в России это тоже понимают. И также в России понимают, что риски ядерная война, да, Запад боится ядерной войны, но и в России тоже к ней не стремятся, потому что ядерная война примерно приведет к прекращению российского существования. Тим часом видання Forbes повідомляє, що на тлі загострення ситуації в Європі деякі країни купують в Ізраїлю системи протиповітряної оборони. Чи можлива надалі міжнародна конкуренція за ізраїльські збройні розробки на тлі зростання ось цих загроз, які нині ми всі спостерігаємо? В принципе, в последние годы есть огромный спрос на израильское. В принципе, на израильское оружие более-менее всегда есть устойчивый спрос у тех или иных клиентов по разным причинам. Во-первых, есть аспекты, где израильские системы просто уникальные, то есть вот буквально нет вне конкуренции. Есть такие, где они отлично конкурируют, при этом, как правило, дешевле. Плюс... Есть еще такой аспект, как их практическая ценность доказана в бою так или иначе израильская армия ведет боевые действия. В общем все эти принципы, когда в мире повышается спрос на вооружение, когда запах пороха более ощущается более, более явственно, а идет в мире идет война и много войн и много угроз, значит спрос резко возрастает. Сегодня на фоне войны в Украине безусловно это стало так. И то, что упомянуто в статье, на самом деле, закупки, в частности, Финляндии и Германии передовых систем противоракетной обороны израильских, на самом деле, это произошло уже довольно давно. Это не в последние дни недели, но факт остается фактом. Пожалуй, только Соединенных Штатов есть эквивалентные или сопоставимые системы противовоздушной и противоракетной обороны, если мы сравниваем с израильскими. Сегодня воздушная угроза. Это ну, для тех, кто просто думает, что он может столкнуться с тем или иным нападением, воздушная угроза – это первостепенная угроза. Крылатые ракеты, беспилотники, классическая авиация, баллистика. Израиль имеет колоссальный опыт противостояния этим угрозам и создал систему на протяжении десятков лет. Осознавая, что эти угрозы будут актуальны, Израиль, в Израиле их создавали. При, кстати говоря, заметной американской финансовой помощи. Соответственно, сегодня можно пожинать плоды. Тот, кто дальновиден и понимает, откуда угрозы исходят, безусловно, может и должен заинтересоваться этими системами, этими и другими. Естественно, в рамках сотрудничества наблюдается и передача технологий, и то или иное, те или иные кооперации. Это, в общем-то, обычное дело. Тим часом стосовно справ на Росії також хочеться поговорити з вами, тому що раніше вже повідомлялося, що 38% нафтопереробних заводів на території Російської Федерації знищено внаслідок влучних ударів збройних сил України. Вже також з'явилися новини стосовно того, що Росія почала імпорт бензину з Білорусі, і дуже часто з'являються повідомлення про те, що все частіше на АЗС в Росії там якісь форс-мажори, як вони пишуть, і тут цікаво, чи можна зупинити війну ударами по критичній інфраструктурі Російської Федерації, зокрема по нафтовій інфраструктурі, тому що всі ми чудово розуміємо, що це країна бензоколонка. Тут, во-первых, важный аспект ⁇ это то, что поражено было до 38% мощностей производства, но очень важно различать, они не были уничтожены, эти 38%. Там расклад примерно следующий. Что-то поражается, восстанавливается, параллельно поражается что-то новое. То есть производство упало, безусловно, но нельзя говорить, что производство упало на эти 38%. И чисто теоретически, тут мы переходим уже к более широкому плану, чисто теоретически, да, можно заставить страну, которая с тобой воюет, прекратить войну, если ты лишаешь ее ресурсов, буквально в буквальном смысле либо вообще финансовых, либо вот у нее нет бензина. Но чтобы добиться такого результата, масштабы и результативность операций должны выйти на совершенно качественный новый уровень. То, что происходит сегодня, это болезненные укулы. Но именно так и таковыми они являются. Они наносят ущерб, они привели к точечному дефициту бензина. Вероятно, украинцы может, могут еще несколько нарастить эти удары в близлежащей, в краткосрочной перспективе. Но в общем и целом, чтобы это влияло на ситуацию на фронте, нужно, чтобы ущерб России оказался, выражался в многие миллиарды, либо в десятки миллиардов, и чтобы создался дефицит бензина на фронте. Дефицита на фронте не будет, даже если будет дефицит в гражданском обществе, в гражданских инфраструктурах. И более того, кое-что компенсируется за счет того самого импорта, о котором вы говорили. И также нельзя забывать о еще одном моменте. Например, если бензина стало на 15% меньше производиться, но он подорожал, то в итоге доходность может так оказаться, что доходность не особенно и упала. Это вам один пример. Другой пример, который многие приводят, что уничтожаются мощности по производству бензина, но если при этом Россия продаст больше сырой нефти, то тоже она в заметной степени компенсирует себе эти расходы. То есть к чему я веду? Нужно, чтобы это влияло на сговорчивость. Давайте, скажем так, не прямо заставить противника прекратить войну, сделать его более сговорчивым. Ущерб должен быть очень-очень большой и доходить до такой ситуации, когда буквально в смысле нечем заместить. Для этого действия должны носить системный и очень масштабный характер. Давида, я дякую вам, що сьогодні знайшли час та доєдналися до нашої спільноти. Давид Шарп, ізраїльський військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. Я ж також хочу подякувати нашим глядачам, які нас дивляться та підтримують. Бережіть себе і скоро побачимось. Дякую, я на найлучшого.